Починаємо ми зі збірної. Збірна України перемогла команду Фінляндії, завершивши рік з вісьмома очками, і по грі по вчорашній грі. Олександр Олексійович. Головний результат ключова фраза була на практично всіх. і у головного у гравців результат Так, да, ми теж і, в принципі результат ну, гра ставила, конечно, неоднозначне мнение. Ну давайте зараз про це поговоримо, але перед цим послухаємо, що після гри говорили футболісти збірної України, як вони оцінювали теперішню ситуацію у головній команді країни, і які враження у них від стартового відрізку чемпіонату. вы чувствуете, что вы кайфуете просто в матчах за сборную? Сейчас вы выглядите одним из лучших футболистов сборной. Ну, поверьте, я думаю, каждый футболист приезжает в сборную с великим желанием, огромным желанием. Всегда приятная атмосфера и одно удовольствие играть за сборную. Самое главное, что сделал Андрей Шевченко, он сделал атмосферу в сборной зашкаливающую. Есть семья, есть понимание друг за друга, есть единая атмосфера команды. Футболисты где-то даже скрывают свои микротравмы для того, чтобы только попасть в сборную. Такого раньше не было. Раньше там любой повод, лучше не поехать, зачем оно надо. Сегодня футболист не договаривает о том, что у него микротравма, наоборот, попасть в сборную и быть в этом коллективе, быть в этой атмосфере. Сейчас все же хорошая атмосфера нет людей которые не хотят потому что если ты тренера увидят что ты не хочешь я просто не будут вызывать и все нет каких-то неприкасаемых людей и поэтому это важно для любого футболиста потому что когда человек работает и видит что кто-то занимается непонятно чем и потом этот человек играет а ты смотришь там на или на трибуне то понятно какое у тебя будет отношение к сборной а когда ты видишь что все работают и все хотят тренироваться и тогда и атмосфера хорошая. Я думаю, что это э, как бы большая заслуга тренерского штаба. Конечно, были такие проблемы. Э, я, я сколько в сборной себя помню, всегда такие проблемы были. Многое зависит все равно от тренировок. Я не хочу сказать, что Михаил Иванович там что-то не так делал, но все равно это многое влияет, потому что нужно сближивать, знаете, коллектив. Нужно вот так вот собираться, как мы собрались до игры в ресторане, поужинали, посмеялись, знаете. Пришли новые игроки, молодые. Они, мы их встретили хорошо, они попели песни на стульчике, понимаете, мы посмеялись. Это нормально, и поэтому мы сближаемся и можем разговаривать о разных секретах. Поэтому это все с этого зависит, не только на поле. Я два дня назад мог вообще уехать, потому что у меня я ногу не чувствовал на самом деле. И я все равно сказал, что я Буду до конца, до, до последнего часа, до как начнется игра, я буду стараться ее вылечить. Поэтому я здесь готов находиться, сколько мне скажут, понимаете, и играть за сборную Украины и наслаждаться этими моментами. Весь мочок в четырех матчах С хороший результат, но, к сожалению, мы упустили свои, так сказать, 4 очка в матче с Исландией и с Турцией. Но ничего, так сказать, анализируем, двигаемся, двигаемся дальше, у нас хорошие шансы на выход из группы. Граф всем подобается, но есть всегда какие-то такие ну, отрезки, как и сегодня в дрон тайме, когда не зрозуміли. Это акцентировали это внимание и на теории, есть у нас в, матч, в матчах провалы. И ну, это такая тенденция, которая повторяется. И как бы тренера об этом предупреждали, но я э, не, ну, не, не, не знаю, с чем это связано. Может, мы пытаемся все время действовать в одной манере, а иногда нужно и э, как бы немного успокоиться, отойти назад, там, больше играть, больше компактно. Мы пытаемся всегда прессинговать. Здесь уже даже не как структура игры, а больше командная игра, понимаете? Мы не как на евро бегали, понимаете, как бы каждый хочет что-то сделать, что-то придумать сам. А здесь уже мы о коллективе говорим, и поэтому у нас все, я думаю, получается. С каждым матчем все лучше и лучше. Вести мочок в четырех матчах С – это мало. Да, потому что мы могли с Исландией взять победу и с Турцией, поэтому могли, могли сейчас быть с Хорватией на первом месте.